подтверждение. Yeah. So it was finally, I'm back here. But still, I went through many process. It was not easy for me to be obedient to God. И все-таки вернулась сюда, но было очень сложно быть послушной Богу. It will be never easy for any one of us to be obedient to God. Никому из нас не будет никогда We легко should быть pass послушными through Богу. sufferings, through mockings of the people. Мы должны проходить через испытания. Then only our faith will grow stronger. И только наша вера, она будет And расти. then only, it might seem to people that there are unfavorable conditions for the seed to bring harvest, but those are the favorable conditions in your life which bring forth fruit unto you. И в такие времена кажется, что эти условия, они непридобны этому семени, но на самом деле это то, что ему нужно, чтобы вырасти. We need to follow the cloud of God, not the crowd, not the people. И мы должны следовать не людям, но Богу. Israelites always used to follow the crowd. Where the people goes, what they murmured, they used to murmur. They never saw the glory in the cloud that was protecting them. И израильтяне, они всегда следовали людям, следовали толпе, куда они идут, туда и они. So recognize the seed inside of your heart. И то есть знайте это семя внутри вашего сердца. Nourish it with the word of God. Recognize your call in your life. Кормите его Словом Божьим. So that it will bring forth, as we had already just read in Micah, it's like, you have sown and you are not reaping. Why? И как мы уже прочитали, I когда invested вы so much посеяли, of но вы my не life in пожинаете. studying medicine. I invested so much of my life in studying medicine. Я очень много отдала своей жизни, чтобы To учить clear that медицину, exam. чтобы сдать I экзамен. never studied here in Zaporozhye. И я училась в Запорожье. I only studied for classes. И я только училась. I just only studied for classes. I Только was училась. always round the clock. I used to be every day in church. И каждый день я Sister была в Lena is церкви. my testimony. She Лена was может here. это I was засвидетельствовать. in praise and worship ministry. I was in reception ministry. I was in prayer ministry. И я I была в was in разных- youth meeting. в разных Everything. служениях. I was there. И я была всегда там. Saturday from morning to night we used to be in church. В воскресенье с утра до вечера мы были в церкви. Sunday. But still, God has blessed me. This church is a blessing to me. Но все еще эта церковь — это благословение для меня. So know the fruit, the harvest in your life, the talents in your life, which will glorify your master. Вы должны знать эти плоды, эту жатву в вашей жизни, которая даст славу Богу. If you lean on God and yet you are not receiving anything, that means somewhere we are not following Him. И если вы зависите от Бога, вы следуете Ему, но вы не получаете ничего, значит, что-то вы делаете не так. And we will never have growth in our life. И у нас никогда не будет тогда роста в жизни. God just do that so that we might know Him more, know His will, know His plans in our life more. Бог делает это, чтобы мы знали Его больше, знали больше Его планы, Его волю в нашей So once жизни. again, the second point, if we did not reap that we sow, we will never have growth in our life, never dream of having a good, prosperous life. И снова второй пункт — это если мы не пожнем то, что мы посеяли, Of у нас course, не будет роста some в people are жизни. doing medicine, they are clearing the exam, they have maybe well settled. That's God's will in their life. And they are prosperous and they are good. But for me, that's not God's plan. Maybe for you, I don't know what God's plan is. Ask God, receive it, so that your life will have growth and expansion and bring glory to Him. Вы должны просить Бога и принимать эту волю Его, этот план. Вы должны знать план на вашу жизнь, чтобы у вас был рост в жизни. And you people or me only can ask God and only can submit unto Him when we have a revelation that my life belongs to Him. Not to my mother, not to my father, that my life belongs to Him. И мы имеем право спрашивать Его и подчиняться Ему только когда у нас есть откровение, что моя жизнь принадлежит Ему. See, my parents are pastors. Мои родители, они пастора. But still, they don't want us to serve God. Not serving God, they don't want our life to be fully dedicated, to be in full ministry. И Full-time все еще они ministry. не хотят, чтобы жизнь их детей была полностью подчинена Богу. But now I learned through them, Но сейчас через них я узнала, even children are blessings from God. что даже дети — это We благословение are от Бога. blessings to our parents. Мы благословение для наших родителей. But when you have future children in your future life, Но когда у вас будут дети в будущей жизни, acknowledge, know that they belong to God.
Вы должны знать, что они принадлежат that Богу. that God has a perfect plan for their life. У Бога есть Every великий план для parent, их every жизни. father, every mother cares for their children. They are having a good and perfect plan for their life. И у всех It's not родителей есть wrong. тоже план для их детей. Они But their стараются plans заботиться and о their них. thoughts should go parallel with the plans of God. Но их планы, они должны идти параллельно с планом Божьим. Right? Sister Cherry's, like Sister Rebecca's parents don't want her to be saved, don't want her to be converted, to be a Christian. But we Например, all know that's not God's plan for her life. Родители Черри, они не хотят, чтобы она была Now she- спасена. Но мы знаем, что это не план Бога в ее жизни. But for world, she might be a disobedient daughter. But now she is being obedient to the Heavenly Father. И, возможно, она была Her life непослушна is the своим best родителям, но example. сейчас она послушна Богу. Right? So, our lives belong to our Heavenly Father. Наша жизнь принадлежит Don't Богу. compare yourselves with your friends. Не сравнивайте They себя с might вашими pretend that they друзьями. are very obedient to their family, Возможно, у них очень хорошие отношения that в they are семье. very good people, that Они they are очень very хорошие люди. prosperous. Everything what their hands touch, they are like going in a blessing way, И все, что они делают, golden они way. получают Everything that благословение. touches is becoming gold for them. But if you are having such a troubled time in your life, Но если у вас and есть if you время, know that you are obedient to your Father, Heavenly Father, если вы проходите через какие-то испытания или it проблемы, might take вы должны time быть to have послушны Богом. harvest, but you will definitely have a harvest of 100-fold И that will overflow every one of us, every one of others. вы должны иметь это время пожинать, чтобы иметь эту жатву. Amen. Second thing, to collect our third point. Третий пункт. To collect our harvest, we need to prepare a place for it. Чтобы собрать нашу жатву, мы должны приготовить сначала место для нее. To collect our harvest, we need to prepare a place for it. Чтобы собрать жатву, мы должны приготовить место для нее. Gospel of Matthew, chapter 21, Матфея 21, verse 33 and 34. 33 и 34 стих. Here another parable. There was a certain landowner who planted a vineyard and set a hedge around it, dug a winepress in it and built a tower, and he leased it to vine dressers and went into a far country. Now when vintage time drew near, he sent his servants to the vine dressers that they might receive its fruit. Выслушайте другую притчу. Был некоторый хозяин дома, который насадил виноградник, обнес его ограду, выкопал в нем точило, построил башню и, отдав его виноградарям, отлучился. Когда же приблизилось время плодов, он послал своих слуг к виноградарям взять свои плоды. In this parable, there was a landowner who planted a vineyard and set a hedge around it. И в этой притче мы видим, что был хозяин, который насадил виноградник. And in verse 24, now when vintage time drew near, he sent his servants to the vine dressers that they might receive its fruit. И когда приблизилось время плодов, он послал своих слуг к виноградарям взять свои плоды. The fruit belongs to landowner. И плоды принадлежат хозяину. Whatever we are blessed with, Всякие благословения, they которые у are нас есть, meant to serve others. они даны нам, чтобы мы служили другим. That means we are sharing our blessing. Мы должны делиться нашими When we благословениями. share our blessing, we will be blessed even more. И тогда мы получим еще больше. See, if the tree hold back its own fruit, the tree will just ends up because the seeds are not sown to have a next crop or next generation. И если дерево, оно держит на себе эти плоды и не дает его, то оно просто не будет существовать. If we take an example of a plant, for example, there are annual crops, biannual crops, and some trees will live for years. И, например, многие деревья, они существуют много лет. For example, rice, it will take 6 months to have the crop. Например, чтобы созрел рис, нужно 6 месяцев. If all the seed that we received, if we just eat the seed, if we just cooked it, and the seed was not saved for the next generation, we don't have the next rice crop. И если мы возьмем это семя, мы испортим его, то для следующего поколения не будет этого урожая, этой жатвы.
So we should share something, we should hold something so that we might have a blessing to have a next generation. То есть мы должны делиться чем-то, чтобы благословение было на следующем поколении. We are investing, even business people, they'll invest some amount and they'll have a harvest. If they invest 10 grievance now, they'll receive maybe 100 grievance, and for the next time they'll invest maybe 20 grievance and they might receive 2,000 grievance. И мы Every должны time the вкладывать harvest will что-то. increase. Даже бизнесмены, они влаживают деньги из каждой прибыли, они забирают что-то себе, но следующее они дают на следующую прибыль. So whatever the blessing we have, as I shared, the children are blessing, the blessing to maybe your friends, you are a blessing to your friends, you are a blessing to your generation, you are a blessing to wherever you go. We should be a blessing, we should share our blessing. Мы должны And быть that's the благословением place для людей. the blessing belongs to. И тогда это благословение, оно будет принадлежать нам тоже. For example, if someone plays an instrument, the God has blessed them with the talent and their blessing belongs to the house of God. Например, если кто-то играет на инструменте, то он имеет этот талант, но все же еще это принадлежит Богу. If you are blessed with a teaching gift or preaching gift, your gift belongs to God in Если His ты можешь presence. проповедовать, этот дар тоже принадлежит Богу. If you are a good assistant to someone, like helper to someone, your helping gift belongs to God, belongs to His kingdom. Если ты можешь хорошо помогать другим людям, это тоже принадлежит Богу. Everything, maybe someone of you may cook very good, very tasty. Your cooking gift belongs to God. И даже если мы хорошо готовим, это тоже принадлежит Богу. There is not even a single gift that is cheaper. И нет никакого дара, который меньше, Everything меньше that чем whatever другие. God has blessed us, it has a divine or kingdom responsibility, И у каждого дара есть своя ответственность, kingdom своя цель. purpose. God bless each and every one of us with kingdom purpose. И Бог благословил нас с Его царственной целью. So, we need to prepare a place Мы должны приготовить это место, to collect those harvest, чтобы собирать эту жатву. to collect harvest for Him. Собирать жатву Who для will Него. collect the harvest? The servants will collect the harvest. Кто будет собирать жатву? Слуги. Servants. Слуги. Servants are the angels, the ministering spirits of God. Это ангелы. They'll collect the harvest for Him. Они собирают жатву для Него. And when God receives harvest, He is not selfish like us. И когда Бог получает эту жатву, Он не такой эгоистичный, как мы. He was never a selfish man. Он никогда не был эгоистом. If He receives much harvest from your life, Если Он получит много жатвы с вашей I жизни, don't know how many times more He is going to bless us. Он вас благословит очень много раз. Because His love is such enormous. Потому что Его любовь, она не имеет We границ. can't even explain Мы даже не можем how God объяснить loves это. us, how much He loves us. It Как depends upon сильно His Бог love. нас любит. So don't ever think that I am the owner of my life, I am the master of my life. I'll do what I need to do, I'll do what I like to do. Поэтому никогда не думайте, что вы господин своей жизни, вы можете делать все, что вы захотите. It's easy to discipline a child, Очень a легко, toddler. очень легко выучить ребенка. But when we grow, Но когда мы вырастаем, adults, maybe 30, maybe 40, maybe even 25, we think it's done. I'm an adult, I know what to do. My parents, the adult persons, my leaders, they don't know, they are very old, they have their own old ideas. I don't want to be, I am moving in a new generation, fastest generation, right? когда I мы have new вырастаем, мы creative думаем, что ideas, innovative ideas. мы не зависим Don't ни от ever кого, think кроме like себя, и мы не хотим If даже слушать someone своих suggests родителей. you with something, wait, think, ask for God's will, pray, and then take a decision. Если кто-то просит вас что-то сделать, вы должны сначала помолиться, подумать, и тогда только принять решение. You need to be very wise whom decision you should take and whom not to. Вы должны быть очень мудрыми, чтобы знать, кого слушать, а кого нет. Don't go to a foolish man who don't know God, who don't have Christ as their savior, and don't go to them and ask a suggestion or an advice. И не идите к глупым людям, чтобы просить совета. It will be the most foolish thing you are going to do. Это будет очень глупо с вашей стороны. Maybe he is very intellect, maybe he is very intelligent, but still if he don't know who Christ is, he'll never going to give you a good suggestion.
И, возможно, человек является умным, но он не знает, кто такой Христос. Он не даст вам хорошего совета. So, once again, your blessings belong to God. Whatever you are holding, your phone, your tab, everything, И еще раз, все ваши they should have благословения, a они purpose принадлежат to Богу. work in the kingdom of God. У вас должна быть цель, чтобы работать в Every Царстве little Божьем. thing you are having is a gift from God, and they are for kingdom's purpose. Каждая маленькая вещь, которую вы имеете, это But we для are very Божьей цели. ignorant to know that everything what we are having, our belongings, or that each and everything that we have, they belong to God. Но мы очень невежественно относимся ко всем вещам, которые у нас есть. Мы думаем, что они принадлежат нам. If you are having unbeliever friends, Если у вас есть неверующие друзья, maybe God has some plan in your life to sow a seed of salvation in their lives, to pray for them. Are you really doing that? Are you following them? Are you influencing them? Or are they infecting you? и, возможно, у Бога есть такой план, что вы положили это семя в их жизни, но действительно ли вы это делаете? If they are infecting us, Если они влияют на нас, that means это значит, we are spoiling our harvest. We are spoiling our seeds. мы портим наш урожай, нашу жатву, And we are not submitting ourselves to our master. и мы не подчиняемся нашему Господину. We are the masters of our own life. Мы есть господины нашей We собственной are, жизни. God placed us in a particular situation. God is going to place, or God had placed, or God will place us in a particular situation just to do His job. That's it. И Бог дает нам какое-то определенное место, чтобы делать Его работу. Every minute, every breath of our lives count for Him. И каждая минута, каждый вздох нашей жизни, он принадлежит Ему. That we are, even last time I have told you, we are sowing a seed as we are spending a time in our life with some people or someone or something, watching something, listening to something. Everything we are doing or sowing a seed in our life. И все, что мы делаем, мы этим самым сеем семя в нашей жизни. Next, fourth point, to collect a harvest, we need to involve. И To последний collect пункт, harvest, we need to involve. чтобы собрать жатву, мы должны, Involve. Involving means like to activate, to work. и мы должны работать. 2 Timothy 2, 2 Тимофею, 2 глава, 15 and 16 verses. 15 и 16 стих. Be diligent to present yourself approved to God, a worker who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth, but shun profane and vain babblings, for they will increase to more ungodliness. Старайся представить себя Богу достойным, делателем неукоризненным, верно преподающим слово истины, а непотребного пустословия удаляйся, ибо они еще более будут преуспевать в нечестии. Here Apostle Paul is writing to his spiritual son Timothy. И Павел пишет своему Тимофею: Be diligent to present yourself approved to God. старайся представить себя Богу Be достойным. diligent. Diligent means keep on, like persistence. Это значит быть, In seeking God, in knowing God, in doing good thing. быть настойчивым в том, чтобы знать Бога, делать Его вещи. What we do is, today morning we'll pray, and after half an hour we'll go and involve in the worldly things. И то, что мы делаем, это мы молимся какое-то время, а потом мы идем и делаем мирские вещи. We'll be in church on Sunday, Friday in cells groups, and Friday night in other parties. Мы приходим на домашние группы или в церковь в воскресенье, но потом мы ходим на какие-то вечеринки или еще куда-то. Right? Правильно? We are holding some things that God doesn't want us to hold in our hands. Мы держим какие-то вещи, которые Бог не хочет, чтобы у нас были в жизни. How many of you understand what I've told? Кто из вас понимает, о чем я говорю? Other people, they didn't get the point. Остальные не поняли? Did you understand? So, what are you holding in your hands? We are very shy to bring the Bible to church, to open it in the presence of God, to have a look on the Word of God. We are very shy to carry a Bible. Иногда мы стесняемся брать с собой Библию даже в церковь. But we are not shy, or we are not hesitated to carry the cursed things in our hands.
Но мы не стесняемся держать вещи, какие-то We are проклятия в not наших hesitated руках to speak bad words in front of our friends. или говорить плохие вещи нашим друзьям. Do you know why? We want our friends and the communication, or the people, the society, to approve us that we are like them. И мы хотим, чтобы общество признало, что мы такие же, как и они. We are doing the things what the world is doing because we want the approval from the world that we are normal, that we are good, that we И мы belong to делаем the эти world. вещи, чтобы общество признало это, что мы делаем так же, как и они. See, that's why it's written, be diligent to present yourself to be approved by God, not by world, not by your friends, not by your teacher. И поэтому написано, будь достойным для Бога, чтобы Он мог тебя показать, но не люди. Next thing, a worker who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth. И делателям неукоризненным, верно преподающим слово истины. A worker, we are the workers in the kingdom of God. Last time we have spoken, like we are in kingdom business. We need to be in kingdom business. Мы являемся делателями в Царстве Божьем. Kingdom means the kingdom of God, kingdom of Jesus. Царство — это Царство Божье, Царство Иисуса. Be diligent to present yourself approved by God. Next thing, as a worker, be diligent as a worker. See, again, the servant who is working in a home or a house, why is she working, or why is he, the worker, is working? So that one day her master or his master will come to him and say like, okay, you did very well. You have cleaned this table very well. I liked your work. I want to increase your salary. They just want to hear those words from their master. They want an approval of their work. То есть мы должны себя представлять достойно. Например, слуга работает для того, чтобы господин через какое-то время его работы пришел и сказал, что ты сделал хорошую работу, возможно, я даже повышу тебе зарплату. I don't know about you, but back in India, the people who are working in information technology or computer multinational companies, they'll work and they'll only have a hike in the salary or increase in the salary if their project work is good and well please their master. И, например, в Индии те, кто работают с информационными технологиями, то есть программисты, они получают зарплату только если их проект, он получил успех. So their work must be approved by their masters. И, то есть их работа, она должна быть, And we need to know our heart must be diligent to work for His kingdom, so она that должна быть our признана God, их господином. the God of gods, the King of kings, the governments, the policies, everything that is on earth on authority is because of Him. And He is on the most high throne, most high place. Все, что мы имеем в жизни, это от Него, потому что Он есть великий, Он есть единственный Бог. And that God needs to approve us. И этот Бог должен признать нас. And He is not very mean, He is not narrow-minded. Even one good thing is enough for Him to approve us. И даже одна хорошая вещь, она достаточно для того, чтобы Он признал нас. He is not always angry on us. Он никогда не злится на нас. He'll never be angry, but He loves us so much. Он любит нас очень But сильно. it's we are picturizing Him as an angry person, angry man in our life. Но это мы, когда мы представляем, что The Он devil есть злой. picturizes God as an angry man. Devil picturizes God as an angry man. Так же, как и дьявол, он думает, что Бог — это злой человек. That he is mean. Even the devil came to Eve and told like, is it true that God doesn't want to eat that fruit? That means God wants to preserve Himself that fruit. It belongs to only Him. That means God is selfish because He likes that fruit. И даже когда дьявол пришел к Еве в Эдемском саду, он сказал, неужели Бог запретил тебе есть этот плод, потому что Он хочет его только себе оставить? If God tells us not to do something, that means it doesn't bring any good to us. Если Бог говорит нам не делать чего-то, значит, это не принесет нам никакой пользы. We know that if we keep our hands in fire, our hands will get burnt. Мы знаем, что если мы опустим руки в огонь, то они загорятся. No, but children of 2 months age, 3 months age, they don't know. They just go to fire and they want to catch the fire. Но дети 2 месяцев, например, они этого не знают, они просто идут и они Even не though you знают, что told them, будет. they don't understand. Even though if we throw away their hands, they'll again reach to the fire. They just want to touch the fire.
Даже когда мы будем убирать их руки, они все равно будут хотеть потрогать этот огонь. They think that we are holding back something from them. И они думают, что мы скрываем что-то от них. But really, when their hand got burned up, they'll know. And again, never again in their life, they will go and touch the fire. И только тогда, когда их руки загорятся, они поймут, что нельзя этого делать. We do sometimes behave as children, like infants. Иногда мы себя ведем так же, как и эти дети. That God is very angry on us. He is holding something back from us. Мы думаем, что Бог злой, и Он что-то скрывает от нас. So we need to be involved. In next verse it's written, but shun profane vain babblings. Run away from vain babblings, for they will increase to more ungodliness. И в следующем стихе мы видим, что «А непотребного пустословия удаляйся, ибо они еще более будут преуспевать в нечестии». In verse 15, he told be diligent in God's kingdom, God's business. In 16, he told you should run away from these things. Where to be involved, where not to be involved. То есть написано, где мы должны себя представлять, а где нет. Мы должны быть достойными, но все-таки удаляться от непотребного пустословия. You know when the final harvest is going to be? Вы знаете, когда будет последняя жатва? When Christ is coming back for the second time. Когда Иисус Христос The придет второй final раз. harvest. Это будет последняя жатва. And it belongs to Him. И она принадлежит Ему. And if you want to collect the harvest with Him, Если вы хотите собирать этот урожай see, we have a вместе с Ним, promise in Bible. Whatever belongs to me, those things belongs to you. Whatever I have, everything belongs to you. So if the harvest belongs to Christ, harvest belongs to us. и в Библии написано, что все, что принадлежит мне, принадлежит и вам. То есть та жатва, которая принадлежит Иисусу, она также и наша. But it only through Christ. Но только через Него. So if you really want to collect those harvest, the blessing, the richness, everything that Christ has, the mighty, the glory, the honor, maybe crown with number of jewels, everything, if you want to take part in those things, you need to be involved in His business. И если вы хотите действительно собирать эту жатву с Ним, получить эти To be благословения, involved means to be active. вы должны быть активны, вы press должны on. работать вместе с Ним. Even if you are going to have hard times, even if your friends are not understanding your thing, if you really want to have those things, if you really want to be obedient to Him, just press on. Pressing on means when you are pressing on something, there is always an opposition. See, it is not pressing. If she is opposing me, then I'm going to press her. That is called pressing on. You need to press on. You need to move forward, like pressing on. When opposition comes, you need to press on and move forward. И то есть мы должны противостоять тем вещам, которые плохие в нашей жизни. Если мы проходим какие-то испытания, мы должны делать усилия над собой. Sometimes the opposition is greater than your strength, mightier than your strength. И иногда эти противостояния, они сильнее, чем наши силы. The best example is, if we speak the child is a blessing, when the child is about to burn, when the mother is about giving birth to a child, doctors will say, push on, press on. She should press, she should push. Only then the blessing will come out, the child will come out. И, например, когда рождается ребенок, доктора говорят, что мы должны делать усилия, чтобы он родился, и тогда приходит благословение. But she is having pain. She is suffering. She is going to have pain. Even when she presses, she is going to have pain. But still, she knew that her blessing is on the way. И эта женщина, которая собирается иметь ребенка, она чувствует боль, но все равно она знает, что это благословение придет к ней. Once again, the blessing is a responsibility. The child is a responsibility. She should feed her regularly. She should take care of her regularly. If she just holding her blessing, her baby in her arms and just sitting, the baby will die. И You should know благословение what to также do with your blessing. это для нас ответственность. Мы должны быть ответственны за этого ребенка. Если эта мама, она будет просто держать его на руках и ничего не делать, не кормить его, то он умрет. You should know the place of your harvest. You should know the place of your blessing. You should know where you belongs to. Вы должны знать, к чему принадлежит ваша жатва. Вы должны знать это место. And your place of blessing, your blessing, whatever you have, belongs to your master. That's not your hard work. И это место, оно принадлежит вашему господину. Это не ваша Once работа. again, I want to check the second point. If you are not reaping the harvest in your life, Еще раз я хочу проверить. Второй пункт.
если вы не пожинаете в вашей жизни урожай. Ask God. Let's all stand up, please. Просите Бога. Давайте встанем. Ask God, Просите Бога. why am I not having harvest in my life? Почему у меня нет жатвы в жизни? What am I doing in my life? Что я делаю не так в жизни? If you don't know the purpose of your life, ask God. Если вы не знаете вашу цель, то вы должны спросить If Бога. you don't know the purpose, don't wait until God has shown you the biggest purpose of your life. Start with a little thing. Go and preach someone, go and encourage someone, go to some person and share Christ. И всегда начинайте с малого. Возможно, идите и проповедуйте кому-то одному человеку. A child cannot run if he doesn't start walking. И ребенок, он не может встать, если он не начнет ходить. The child cannot run if he cannot start walking. Он не может бежать, если он не начнет ходить. For you to run, you should first learn how to take steps. Чтобы вы могли бежать быстрее, Many вы times должны the сначала children will научиться fall делать off when they маленькие are taking шажки. steps. Many times they'll fall off. И много раз дети падают, когда учатся ходить. But still they learn how to walk and then they learn how to run. И все еще они учатся. But the thing is, if you ever observed the little ones, when they first start walking, they start walking backwards. They'll never start walking front. They'll start walking backward. И если вы наблюдали, то дети вначале They'll всегда walk начинают backward ходить first. назад, Then only they'll start moving но forward. не вперед. The same way when you are in God's kingdom, И так же, когда вы в to Царстве know Божьем, His purpose and to know His will, we чтобы should знать Его start цели и волю, taking steps. мы должны Sometimes брать we may маленькие move шажки. backward, but still when God shows us His perfect will, we'll definitely know in our heart that it's God. И когда Он показывает нам свою волю, мы будем знать в нашем сердце, что это есть. Close your eyes, let your attention be on Him. И закройте ваши глаза и будьте очень внимательны сейчас к Нему. Open your hearts to Him. Откройте ваше сердце Ему. If you have anything in your heart to ask God for forgiveness, Если вы хотите попросить прощения или еще чего-то Бога, просите. it's the time now. Сейчас Repent это before Him, время. ask for forgiveness, ask Him for His help to overcome those things in your life. Просите прощения или помощи, чтобы побеждать какие-то See, вещи в I вашей didn't жизни. come here prepared for this message. И я пришла сегодня готовая к этому I didn't сообщению. come prepared to share these things to you. И я была готова поделиться I этим с don't вами. know why God spoke this. I didn't come prepared to share my testimony to you today. И я не собиралась делиться свидетельством сегодня. Just open your heart to God. Maybe God is speaking to you. Open your heart. It's not Откройте my ваше сердце words. Богу, чтобы Он мог говорить вам. Surrender your hearts, your minds, and everything unto Him. И все почните Ему, ваш разум, ваше Don't сердце. ever think that your flesh and your weakness is mightier than God's strength. Никогда не думайте, что ваше тело, ваша плоть, она сильнее, чем вы. If you have this thought in your mind, like I'm not going to overcome this addiction, it's very hard for me, that's the thing stopping you to overcome those addictions in your life. Если вы думаете, что вы не можете что-то победить, то именно это есть причиной, почему вы не Don't можете. listen to those deceitful thoughts of the enemy. Не думайте, не идите за врагами. Don't just close your eyes and stand. Ask, pray. It's time of prayer. God is waiting for you to listen from you, from your mouth. Бог He ждет, is чтобы вы eagerly сейчас waiting to молились, receive your words. чтобы вы принимали Его слова. He is waiting for you. Он ждет вас. He is waiting there for so long. Он ждал очень долго. He is still waiting for you. Open your mouth and pray. И Он все еще ждет. I surrender, Pray. and I surrender. Ask God to show where you are not submitting yourselves. Попроси Бога показать, где вы не подчиняетесь Ему. In which areas the word of God is being stored. In which areas the seed is under the mud, shriveling and withering. В каком месте в вашей жизни у вас есть какие-либо проблемы или трудности? Blessing only comes from Him. Благословение приходит только от Него. Everything other than the blessing is a curse in our life. Blessing comes only from Him. Оно приходит только от Него.
Our gracious Heavenly Father, Lord, thank you for this wonderful time, O Lord. I Боже, мы bless благодарим this Тебя за это message, O время. Father. I bless the word that you have sown in our lives Мы today, благодарим O Тебя за это Father. слово, которое Ты Thank you, посеял в Lord, for наших you сердцах. have taught us that you are the master of our life and За то, our что Ты lives научил нас belongs to you. знать, что Our Ты life есть belongs to Господин you, O нашей Lord. жизни, и наша жизнь принадлежит Тебе. Yes, Father, our lives belong to every breath we take, every moment of Father Каждый that we вздох, are который living мы here on берем, this это earth that принадлежит belongs Тебе. to you. Yes, Father, help us, lead us, guide us, oh Father, to the people. Помоги Teach нам us, oh быть Father, нашим how to лидером. work in your kingdom. Помоги нам работать в Твоем Царстве. We need to be engaged in your business. We need to be engaged in your business. Мы должны быть вовлечены в Твою работу. And every distraction in our lives from your kingdom, I abandon it in the name of Jesus. И все, что отвлекает нас от Царства Божия, пусть это будет убрано из нашей жизни. Every agent of the devil in our lives that is distracting us, Каждая I работа decree дьявола and в нашей declare жизни. no more the devil is Пусть она будет receiving убрана из нашей anything from the people that are here in this presence. And I decree and declare your blessings upon their life, O Lord. Your spirit of knowledge, your spirit of wisdom, your spirit of Yes, Lord, discernment, O Lord. Твоей Hallelujah. мудрости, Yes, Father. благословения в We вашей need жизни. more of your anointing. We need more of you. We need Нам more нужно of your больше Тебя. revelation. Нам нужно больше Твоих откровений. We need to know your name, Jesus. We Мы need to должны know знать your Твое name. имя. We need to know how great you are, how majestic you are. Мы должны знать, как велик Ты. Forgive us, Lord, for we are so wicked in our thoughts. Прости нас за то, что мы такие слабые в нашем духе. For we are so foolish, O Lord. Мы такие глупые. Thank you, Jesus, for your thoughts are not ours. Мы благодарим Тебя за то, что Ты за For your Твою thoughts любовь. are so higher than our thoughts, O Lord. И For Твои you мысли, love они so настолько much. выше, чем наши. For you love us so much, O Father. Ты любишь нас очень сильно. Your grace is so, O Father. Thank you, Jesus. You are so благодать, она в gracious. You are нашей so merciful in our lives. Lord, we submit ourselves unto your hands. Мы Everyone, please подчиняемся, lift Боже, up в your Твои hands. руки. Submit yourselves unto God. Open your mouth and speak. Lord, I surrender myself unto you. I submit myself unto you. Every act of disobedience, we break it down now in the name of Jesus. Подчините сейчас вашу жизнь Ему. Thank you, Lord. I bless your name. I glorify your name. In the name of Jesus, I pray. Amen.